белой луны. Автор Велзи. Бонус. Весенний лес полон таинственных звуков и манящих запахов. Влажный песок едва приметной тропинки чуть слышно чавкает под ногами и оставляет четкие следы. Снег уже давно сошел, но остатки его, разлившиеся по лесу влаги, до сих пор не высушены теплым, пахнущим солнцем и сосновой смолой ветром. Поправив на плече лямку пустого мешка и сшитый из плотной кожи колчан со стрелами, Чимин бодро шагает вперед, широко размахивая зажатым в ладони изогнутым древком лука. Далеко за спиной остается шумная община, распаханные для посева поля и цветущие яблоневые сады. И Омега щурится от удовольствия, упиваясь пьянящим воздухом и вслушиваясь в ставший родным многоголосие леса. Вот в еще низкорослой траве шуршит какой-то мелкий, проснувшийся от долгой зимней спячки зверек. На серый, нагретый лучами солнца валун, помахивая длинным хвостом, ловко вскарабкивается крохотная ящерица и замирает, согреваясь исходящим от камня теплом. Из кустов раздается пыхтение ежа, а над головой ветер разносит веселое пение птах, частую дробь дятлов и глухое уханье потревоженного филина. За прошедшие почти 3 года жизни с оборотнями Омега узнал очень многое, и пусть его обоняние и зоркость уступает волчьим, зато ловкости и изобретательности ему не занимать. Услышав голос кукушки, Чимин останавливается и задает птице привычный всем вопрос. Внимательно считает прозвучавшие в ответ ку-ку, а когда счет переваливает за 70, звонко хохочет и вприпрыжку мчится дальше. Омега ничуть не сомневается, что его ждет долгая и удивительно счастливая жизнь. Беззаботная улыбка исчезает с лица. Едва Чимин подходит к круглому озерцу, чьи топкие берега густо заросли камышом и осокой, и прислушивается. В стрекоте насекомых, унылом звоне кружащих над головой комаров и сытом кваканье лягушек отчетливо различает негромкое деловитое покрякивание. Сурово сдвинув брови, Омега подкрадывается ближе и осторожно, не издавая лишнего шума, ступает в воду. Обувь и штаны мгновенно напитываются ледяной водой, но Чимина это ничуть не беспокоит. Разгоняя скользящими шагами блюдечки листьев кувшинок и чуть утопая в мягком иле, Омега бесшумно пробирается все дальше от берега и легонько отодвигает рукой сочные стебли рогоза, украшенные бархатистыми темными початками. На зеркальной глади озера неспешно кружит стайка диких уток. Лениво загребая лапками, плавающие птицы время от времени вытягивают шею и наполовину погружаются в воду, оставляя на поверхности озера поплавком задранный хвост, чтобы раздобыть новую порцию корма. О чем-то переговариваются между собой и забавно машут крыльями, стряхивая с оперения крупные капли. Не отводя от стаи сосредоточенного взгляда, Чимин поднимает свой лук и скидывает вверх свободную руку, вытягивая из колчана легкую стрелу. Прицеливаясь, прищуривает левый глаз и слышит, как тонко звенит до предела натянутая тетива. Негромкий щелчок, и стая уток шумным плеском и криками взмывает высокое ясное небо. Но одна из птиц остается на месте и беспомощно бьет по воде единственным здоровым крылом. Чимин срывается с места и в считанные секунды добирается до жалобно кричащей добычи. Без тени жалости и сожаления ловко сворачивает утке шею и выбрасывает обмякшую тушку на берег, а после и сам выбирается из воды. Омега чуть отжимает на себе мокрые штаны и довольно хмыкает, глядя на подстреленную птицу. Удобно усаживается на траве, откладывает на время в сторону лук с колчаном и несколько раз подбрасывает на руках жирную увесистую утку. Ну и почему все считают, что охотниками могут быть только альфы? Самодовольно бубнит себе под нос Омега, вырывая из тушки стрелу и пряча добычу в мешок.
Он пальцами оттягивает подол рубахи, чтобы обтереть испачканный наконечник. Но вместо этого почему-то ближе подносит стрелу к своему лицу. Словно завороженный смотрит на расплывшиеся по железу и тонкому древку алые липкие потеки. Тянет стрелу ко рту и, поддаваясь непонятно откуда взявшемуся искушению, слизывает кончиком языка каплю свежей крови. Несколько раз причмокивает губами, чтобы распробовать на вкус, и в итоге мычит от удовольствия. Вкусно. Вдоволь набродившись по берегу лесного озера и пристрелив еще 3 уток, Чимин возвращается в общину и, воровато озираясь по сторонам, пробирается к дому Юнги. Он тенью проскальзывает в распахнутую дверь, с интересом рассматривает и перешагивает сложенные у порога несколько ярких, свежевыдранных петушиных перьев, задушенную толстую жабу и найденное в кустах куриное яйцо. Весело подмигивает оборотню, скучающему в кресле с кружкой остывшего чая, и с торжественным видом вываливает на кухонный стол подстреленную дичь. «Утиные потрошка!» — радостно восклицает Юнги и медленно поднимается с кресла. Он одной рукой, растирая ноющую поясницу, а другой, придерживая свой тяжелый живот, неуклюже подходит ближе к столу. «Ох, и влетит тебе от Намджуна, если он узнает, что ты опять весной на птиц охотишься!» — насмешливо тянет оборотень. «Не узнает, если ты мне дашь сухие штаны с обувью и лук со стрелами на время в чулане спрячешь». Отмахивается Чимин и строит несчастную мордашку, принимая из рук оборотня чистую одежду. Надоел он мне со своими запретами. В лес один не ходи, опасно, воду не таскай, тяжело. Охотиться весной нельзя, потому что птицы гнездятся и яйца откладывают. А еще мне в холодное озеро залезать тоже не стоит. Он с моей последней течки как будто с ума сошел. Ничего мне не разрешает. Юнги вроде как сочувствующе кивает головой и похлопывает по плечу жалующегося друга, а сам не отводит жадного взгляда от дичи. И Чимин, закончив переодеваться, начинает ощипывать первую тушку, чтобы поскорее приготовить оборотню обожаемые им утиные потрошка. «Мне Хасок тоже все запрещает. Но если ты еще можешь незаметно ослушаться мужа, то нам с мелким это сделать точно не получится». Мин присаживается рядом за стол, любовно оглаживает ладонями свой живот и грустно вздыхает, глядя в проем распахнутой двери. «Надоело мне дома сидеть. Вот как появится малыш на свет, сразу суну волчонку Хасоку в руки, а сам перевоплощусь и в лес убегу. Я уже почти забыл, как это здорово быть волком. Наверное, первые 3 дня вообще дома не появлюсь. Буду по лесу носиться, на траве валяться и мелких зверушек гонять. Юми?» С губ оборотня слетает укоризненный вздох. «Ты зачем эту дрянь в дом тащишь?» Услышав свое имя, задом вскарабкивающийся на порог крохотный рыжий щенок выпускает из пасти ссохшееся крыло сороки, которое он волочил за собой следом, и удивленно оглядывается на оборотня. Волчонок несколько раз непонимающе моргает и тщательно обнюхивает всю свою сложенную в доме добычу, пытаясь осознать, чем недоволен дядя Юнги. «Вот, смотри». Оборотень подходит к малышу, тяжело опускается рядом с ним на пол и начинает терпеливо объяснять, приподнимая за заднюю лапу задушенную жабу. «Вот это хорошая добыча, потому что ты сам ее убил. А вот это...» Оборотень, скривившись от омерзения, указывает пальцем на ссохшийся трупик сороки. «Очень плохая. Нельзя подбирать то, что само сдохло. Ты храбрый волк, охотник, а не никчемный падальщик». Юми воет в голос, когда Юнги выбрасывает из дома прочь дохлую птицу, но мгновенно успокаивается, получив от Чимина в качестве утешения перепончатую утиную лапку. Волчонок потешно рычит, словно кто-то хочет отнять у него угощение, и рыжим клубком укатывается под стоящую у стены лавку. «Наш Юми такой славный!» Не скрывая восхищения, умиляется оборотень и хватается за протянутую руку Чимина, который помогает ему встать с пола.
и так похож на своего дядю Юнгука. Он обязательно вырастет отличным охотником. Юнги, наш Юми Омега, тихим голосом напоминает Чимин. Ну и что? А кто сказал, что охотниками могут быть только альфы? Возмущенно отзывается оборотень, и Пак полностью согласен с мнением своего брата. Ведь лежащие на столе ощипанные тушки – самое явное тому подтверждение. Юнги задумчиво смотрит на друга, который, вооружившись огромным ножом, потрошит уток, время от времени облизывая свои испачканные кровью пальцы, и продолжает разговор. Тэхён и Чонгук назвали сына в нашу честь, ловко соединив вместе два имени. Знаешь, мне бы тоже хотелось придумать для своего малыша имя, сложив Тэхён и Чимин, но пока на ум ничего толкового не приходит. Оборотень удрученно поджимает губы и вкратчиво спрашивает. А вы? Чимин, когда вы с Намджуном планируете завести своего малыша? Ну, очень нескоро, смеется в ответ Пак, нервно разрубая на часть птичьи тушки. Я достаточно наблюдал за вашими беременностями, чтобы прийти к выводу, что совсем не готов в ближайшее время становиться папой. Ну, знаешь, мне не хочется прекращать охотиться на уток и быть круглым и неповоротливым. Чимин продолжает как можно убедительнее рассуждать, что ему нравится его беззаботная и свободная от детей жизнь, а сам внутренне сжимается от мысли, которую никогда и никому не осмелится озвучить. На самом деле Омеге страшно. Он ужасно боится, что у него никогда не получится забеременеть. И поэтому, когда с отравления прошел год, категорично заявил Намджуну о своем временном нежелании заводить малыша. Альфа с ним не спорил, и иногда Омеге кажется, что его мужа терзают подобные страхи. Ну, в общем, я пока что лучше вам с Тэхёном буду помогать, за малышней присматривать. Заканчивает перечислять причины Чимин, на что Юнги важно кивает головой. Очень правильное решение, учитывая, что у меня скоро родится волчонок, и я не смогу уделять воспитанию Юми так много времени. Чего ты смеешься? Оборотень обиженно прищуривается, услышав насмешливое хмыканье друга. Думаешь, что знаешь о воспитании волчат больше меня? В ответ Чимин отрицательно машет руками и быстренько засовывает себе в рот кусочек утятины, чтобы не расхохотаться в голос. Отпускать Юми носиться по улицам без присмотра действительно просто идеальное воспитание. Но Юнги принимает ложное согласие друга с полным благодушием. «Сейчас мне только в радость помогать Тэхёну», продолжает объяснять оборотень. «Ведь ему очень непросто справиться сразу с 5 детьми». «А пятый кто?» Прожевав жесткое мясо, интересуется Чимин. «Юми, 3 братьев мужа», загибая пальцы, перечисляет Юнги. «Ну и самый старшенький, Чонгук». «Почему ты до сих пор продолжаешь считать Чонгука глупым и незрелым альфой? Он много раз доказывал всей общине, что успешно заботится о своей семье». «Ой, не защищай его, Чимин», протестующе восклицает оборотень. «Ты многого про него не знаешь. Например, вчера, когда я был у них в гостях, так называемый глава семейства во дворе дома соревновался с братьями. Кто сможет дальше плюнуть? А потом еще весь вечер гордился, что стал победителем». Чимин на мгновение задумывается над услышанным, а после равнодушно пожимает плечами и подхватывает пальцами еще один одуряюще вкусно пахнущий кусочек утятины. Убедительные речи оборотня не возымели должного эффекта. Пак по-прежнему продолжает думать, что у Тэхёна замечательный муж. «Как твоя последняя течка прошла?» Вроде как невзначай вдруг интересуется Юнги. «Хорошо», — довольным голосом тянет Чимин. От приятных, хоть и довольно смутных воспоминаний, он блаженно прикрывает глаза и растягивает губы в улыбке, за что получает легкий подзатыльник. «Меня не интересует, как здорово вы потрахались с Намджуном», — строго выговаривает Юнги. «Я тебя спрашиваю, была ли у вас сцепка?» «Не было», — не задумываясь, отвечает Пак.
У нас с мужем железная договоренность, что в ближайшее время никаких детей мы заводить не будем. Если сцепки действительно не было, то почему ты ешь это? Оборотень кивает головой на порубленные утиные тушки, и у Чимина перехватывает дыхание. Он задумчиво покручивает в пальцах очередной кусочек сырого мяса, который неосознанно отправлял в рот на протяжении всего разговора. Вспоминает, как 2,5 года назад смог понять, что Тэхён ждет малыша. Смотрит на брошенный в углу колчан со стрелами, с которых этим утром жадно слизывал теплую кровь. Этого не может быть. Я спрошу у Намджуна, запинаясь, говорит Чимин. Лучше сходи к Сакджину, наклоняясь ближе к другу, дает совет Юнги. На что Омега отрицательно качает головой. Если это действительно случилось, то первые минуты счастья он хочет разделить с Намджуном, и только с ним. Оставшийся день проходит привычно и буднично. Чимин с Юнги готовит из добытых уток жаркое и делит на 3 части. Теперь Пак почти уверен, что Намджун не будет на него сердиться, и поэтому свою долю добычи можно смело забирать с собой. Долго играют с Юми, подбрасывая в воздух серые перья, которые ловит и гоняет по полу задорно тявкающий волчонок. А после Пак прибирается на кухне, выметая разлетевшийся повсюду легкий утиный пух. В 100-й раз пересматривает достанные из комода украшенные вышивкой крохотные распашонки. Юнги это делает с нескрываемым умилением и восхищением. Чимин едва не засыпая от скуки, но с твердым намерением поддержать друга. Когда комнату озаряет оранжевый свет уходящего к закату солнца, Чимин начинает собираться домой. Он ставит в корзину 2 тяжелых горшка с еще теплым мясом, а в другую корзинку, застеленную мягким одеяльцем, осторожно укладывает вымотанного охотой и поэтому крепко спящего Юми. Обняв на прощание Юнги и пообещав завтра прийти снова, Чимин выходит за дверь и спускается по ступеням крыльца. Он бодро шагает по дороге, приветливо кивая головой всем встречным оборотням. С интересом наблюдает за резвящимися на улицами детьми и волчатами. Останавливается на пару минут, чтобы немного поболтать со спешащим домой Хасоком, и, понимая, что Намджун уже наверняка дома, торопится к Тэхёну. «Мой маленький солнечный лучик», — нежно шепчет Тэхён спящему сынишке, забирая корзинку из рук Пака. А тот с удивлением смотрит на стоящего посреди кухни Чунгука. Строго сдвинув брови и сложив на груди руки, Альфа неотрывно следит за 3 раскрасневшимися братишками, тщательно отмывающими грязные отпечатки волчьих лап, которыми густо обляпали пол, стулья и кухонный стол. Несколько следов есть даже на стенах, и, кажется, чистым в этой комнате остался только потолок. Пак удивленно смотрит на друга, дожидаясь объяснений всему происходящему. Дети сначала резвились в канаве, а потом, когда я ненадолго отлучился из дома, решили поиграть на кухне в догонялки, пожимает плечами Тэхён, явно привыкший к подобному веселью малышни. Я бы убрал, мне несложно, но Чунгук считает, что они уже достаточно взрослые, чтобы отвечать за свои поступки и самостоятельно исправлять ошибки. Судя по жалобному пыхтению, дети с этим мнением явно не согласны. И Пак широко улыбается, замечая 3 украдкой обращенных на Тэхёна желтоглазых взгляда, умоляющих защитить от братского произвола. Чтобы немного приободрить ребятню, Чимин достает из корзины и ставит на стол горшок с ароматной утятиной, а рядом кладет 6 перепончатых лапок, сообщив, что дети смогут взять лакомство, как только закончат уборку. Тепло попрощавшись со всеми и получив от Тэхёна разрешение забрать Юми завтра после обеда, Чимин спешит поскорее оказаться дома. Как бы ни торопился Омега, Намджун действительно возвращается домой первым.
Альфа, громко хрустя черствой корочкой хлеба, копошится у очага, заглядывая во все котелки. А когда не находит ничего съестного, обиженно смотрит на прибежавшего мужа. «Ужин здесь», — улыбается Чимин, похлопывая по круглому бачку горшка. Омега быстро ставит на стол 2 миски и с гордостью откидывает с принесенной посудины крышку, но растекшийся по воздуху аппетитный запах не радует мужа. «Чимин», — укоряюще говорит нам Джун, — «мы же договаривались, что ты не будешь ходить на охоту весной». Мы много о чем договаривались, и, кажется, не один я нарушаю обещание. Мгновенно понимая суть упрека, Альфа немного тушуется и отводит взгляд. Чимин наигранно хмурится и не спеша подходит ближе к виновато опустившему голову мужу, а сам с трудом сдерживается, чтобы не завизжать от восторга и не повиснуть у него на шее. «Плохой Джунни», — Омега говорит в точности, повторяя тон, которым он раньше разговаривал с волком, считая, что тот не понимает человеческой речи. «Очень плохой Джунни». «Совсем-совсем плохой», — хитро прищуривается нам Джун, улавливая в голосе озорные нотки, и подхватывает на руки бросившегося в его объятия мужа. «Нет, ты самый лучший». Такое же, каким будет их сын. Чимин много возился с любимыми племянниками и с радостью заботится о детишках общины. Он обожает братьев Чонгука, души не чает в сынишке Тэхёна и с трепетом ждет рождения первенца Юнги. Но тот, кто сейчас живет у него под сердцем, еще совсем крохотный и практически неощутимый, мгновенно становится самым дорогим на свете. Чимин не знает, родится у него альфа или омега. Он представить не может, как он будет выглядеть. Даже не хочет загадывать, какое дело подросшему малышу придется по душе. Омеге не важно, последует его сын примеру отца и станет храбрым охотником. Будет ли крутиться на вырубке рядом с Чонгуком, осваивая ремесло дровотеса и строителя, или приучится ухаживать за животными и выращивать на полях и садах урожай. Все это не имеет никакого значения. Чимин твердо уверен лишь в одном: их с Намджуном ребенок будет самым любимым. Он будет лучше племянников, лучше волчат общины и подросших малюток-омежек, и даже самую малость лучше Юми. «Прости, что я так поступил», — говорит Намджун, решая извиниться, хоть Чимин не считает его в чем-либо виноватым. «Я просто устал слушать, как ты восторгаешься Юми. Я хочу, чтобы ты восхищался нашим ребенком». «Юхёном», — перебивает Чимин. «Кем?» — не сразу понимает Намджун. И Омега, счастливо улыбаясь, прикладывает его ладонь к своему животу. «Нашим малышом. Его зовут Юхён». Бонус 2. С основных событий фанфика прошло 9 лет. Жаркий июньский день подходит к концу, и блуждающий среди деревьев ветерок приносит долгожданную прохладу. Вечером в лесу становится тихо, но тишина эта обманчивая. Если прислушаться, то можно услышать редкий щебет готовящихся ко сну птиц, шелест ветвей и тихое шуршание травы, потревоженной мелкими зверьками, которые торопятся попрятаться по норам. Огненный шар солнца скатывается по небосводу, и затаившийся в засаде рыжий щенок видит, как низкие лучи играют золотыми бликами на пышных кронах кустарников и искрятся на черно-бурых шкурах вепрей. Дикие кабаны, еще днем спрятавшиеся от зноя в канаве, лежат довольно похрюкивая и изредка перекатываются с боку на бок, наслаждаясь идущей от мокрой земли прохладой и последними часами отдыха. Вепри покидают логово, когда на лес опускается сумрак. Стая не очень большая, с десяток взрослых зверей и семенящие следом поросята, которым на вид не больше пары месяцев. Щенок не отводит взгляда от маленьких кабанчиков, чьи светлые шкурки окрашены темными полосками. Маскировка, которой наградила сама природа, им не поможет.
волк выследил свою добычу. Проходит совсем немного времени, и проголодавшиеся за день вепри разбредаются в разные стороны. Они с громким чавканьем сжирают понравившуюся траву и роют землю, выискивая коренья. Иногда, почуяв слабый запах хищника, тревожно водят рылами, и в такие моменты волчонок перестает дышать. Он знает, что у вепрей отличное обоняние и слух, а вот видят они плохо. Надо вести себя тихо, не выдать своего укрытия лишним звуком или неосторожным движением, и тогда удача будет на его стороне. В этот вечер волчонку везет как никогда раньше. Утолив первый голод, кабаны уходят дальше в лес и уводят за собой потомство. Но один поросенок немного отбивается от стаи. Он, роя пятачком уже переворошенную землю и подбирая последние обрывки корешков, так увлекается поиском вкусностей, что не замечает ничего вокруг. Взрослые вепри скрываются за стволами деревьев и кустарниками. Об их близком присутствии напоминает лишь треск отрываемой коры да негромкое хрюканье. Лучшего момента для нападения не будет. Поросенок отстал от стаи, он один, и его отлично видно. А взрослые звери не скоро обнаружат пропажу, если все сделать быстро и тихо. Волчонок почти бесшумно ползет на брюхе, готовясь к стремительному прыжку. Его мелко трясет от нетерпения и азарта охоты. Еще пара мгновений, и он атакует. Сомкнет челюсти на горле навсегда затихшего поросенка, а после с гордостью вернется в общину, впервые принеся, пускай маленькую, но настоящую добычу. Не отводя взгляда от поросенка, щенок доползает до последних укрывающих его ветвей кустарника, делает глубокий вдох и срывается с места, за пару мгновений преодолевая расстояние до желанной добычи, но схватить ее не получается. Шустрый кабанчик уворачивается от нападения, зубы волка громко щелкают, ухватив вместо живой плоти пустоту, а лес орошается звонким визгом удирающего к стае поросенка. Промахнувшийся щенок падает на бок и трясет головой, но быстро вскакивает и убегает прочь. Едва по лесу прокатывается рев взбешенного вепря. Охота превращается в погоню. Вот только добыча теперь не лесное зверье, а сам волчонок. Он петляет между стволов сосен и перепрыгивает через поваленные деревья, прошмыгивает под низкими ветвями, слыша за спиной громкое дыхание преследующего его кабана, который с треском сметает вставшие на его пути преграды в виде густых кустарников. По бокам хлещут колкие лапы низкорослых елей. Глаза слезятся от бьющего в морду ветра. Волчонок со всех лап мчится в сторону общины, но противник догоняет, и щенок, пользуясь неповоротливостью врага, бежит зигзагами, уходит то вправо, то влево, чтобы не быть раздавленным огромной тушей. Он знает, если вепрь настигнет его, собьет с лап, а после затопчет и разорвет клыками. Дикий кабан не оставит в живых того, кто осмелился напасть на его детеныша. Вепрь начинает отставать от волчонка, когда они оба выбегают из леса на открытую, расчищенную оборотнями поляну. До общины недалеко, и дикий зверь постепенно теряет задор, очутившись на территории, на которой слишком часто появляются волки. Пользуясь чужим замешательством, волчонок не сбавляет хода и больше не отвлекается на маневры. Он бежит прямо, стремясь пересечь поляну как можно быстрее, и из-за радости от скорого спасения забывает про новую подстерегающую его опасность. Внезапно высокая трава сменяется ненадежным настилом из веток ельника, который обрушивается вниз, едва волчонок забегает на него. Громко взвизгнув, щенок кубарем летит в глубокую яму. Больно ударившись и насквозь промокнув от скопившейся на дне ямы дождевой воды, щенок выбирается из лужи и со страхом глядит вверх. Если вепрь не успеет остановиться и с разбегу упадет в ловушку оборотней, как в нее угодил сам щенок, то спастись уже не получится.
Из ямы самостоятельно не выбраться, а в замкнутом пространстве зверь расправится с волчонком. Готовясь к последней схватке, волчонок громко рычит. На его загривке дыбом встает шерсть, а злой оскал обнажает острые клычки. Рыжий щенок пятится назад, пока не упирается задними лапами в крутую стену ямы. Тревожно вслушивается в звуки, ожидая скорого появления врага. Кабан дает о себе знать через несколько невыносимо долгих мгновений, но не оказывается внутри ловушки. Он осторожно подходит к краю ямы и с любопытством смотрит вниз. Издает довольное хрюканье, разглядев поверженного противника. И волчонок может поклясться, что в маленьких, заплывшим жиром глазах тупого и агрессивного зверя пляшут огоньки злорадства вперемешку с ликованием. Вепрь уходит, вдоволь насладившись беспомощностью щенка. Возвращается в лесную чащу, откуда начинают раздаваться жалобные повизгивания поросят, потерявших папашу. Убедившись по стихающим звукам, что кабана рядом нет, волчонок отряхивается от воды и перевоплощается. Лишенное шерсти тело охватывает зябкая прохлада, и стоящий на дне ямы омешка обнимает себя за плечи, чтобы согреть покрытую мурашками кожу. Он бегло оглядывается, стараясь в сгущающейся тьме разглядеть яму, и приходит к неутешительному выводу. Выбраться из ловушки в человеческом обличии тоже вряд ли получится. Не желая сдаваться, омешка сперва пытается взобраться по крутой стене, но глина под его ладонями слишком скользкая. Он начинает расковыривать пальцами стену, чтобы вырыть что-то наподобие ступеней, но быстро бросает эту затею. Даже если это получится сделать, то на сооружение лестницы уйдет вся ночь. А в общине папа уже наверняка устроил переполох, не найдя сына. С трудом поборов желание обратиться обратно в волчонка и отчаянно завыть на взошедшую луну, мальчишка садится на дно ямы и задирает голову. Он с тоской глядит на ночное светило и редкие зажигающиеся на небосводе звезды. Души ушедших волков. Где-то среди них есть тот, кто разделил бы с Омегой страсть к охоте. С заоблачной высоты неусыпно следит за племянником тот, кто при жизни был таким же храбрым и отчаянным волчонком. «Юнгук, ты же слышишь меня, правда?» — тихо шепчет Омешка, неотрывно глядя на ровное свечение звезд. «Ты же всегда рядом со мной. Прошу, помоги». Луна восходит все выше. Ее белый свет серебрит верхушки сосен, закрадывается в яму и освещает на дальней стене едва заметные выступы черных извилистых корневищ, что остались в земле после вырубки леса оборотнями. Вскрикнув от радости, мальчишка вскакивает на ноги и торопится к противоположной стене ловушки. Он исследует корневища и убирает с них налипшую глину, делая чудом обнаруженную опору более выпуклой. «Спасибо, Юнгук!» Омешка машет рукой, обращаясь к звездам, и крепко вцепляется пальцами в один из выступающих корней, что находится на уровне груди. Хоть не с первой попытки, но мальчишке удается выбраться наружу. Стоя на одном из верхних корней, он хватается ладонями за скользкую глиняную кромку. Подтянувшись на дрожащих руках, ложится грудью на поросший травой край ямы. Чуть отдышавшись, забрасывает сперва одну ногу, потом другую. На животе отползает подальше от выкопанной оборотнями ловушки и встает в полный рост. Омега переводит дух и осматривает себя со всех сторон. Грязный и замерзший, по уши вымазанный в глине. Одежда осталась валяться далеко в лесу, но возвращаться за ней совсем нет сил. Только сейчас мальчишка понимает, как сильно он устал от охоты, погони и бесчетных попыток выбраться из ямы. А еще он ужасно проголодался и хочет пить. «Юми!» Услышав свое имя, Омешка оборачивается на крик, не успев толком разглядеть подскочившего оборотня. Утопает в крепких объятиях Альфы. «Где ты был все это время, малыш? Что с тобой случилось?»
Мальчишка доверчиво жмется к оборотню и от облегчения закрывает глаза. Его нашел вожак общины. Это значит, что теперь точно все будет хорошо. Намджун осторожно отстраняется, чтобы стянуть с себя рубаху и отдать ее Омешке. Ждет, пока тот оденется, а потом подхватывает его на руки и идет в сторону общины. «Ты мне расскажешь, что произошло?» — спрашивает Намджун. «Я охотился», — честно отвечает Юми. На руках у вожака почти так же уютно, как и на руках родного отца. А согретая теплом альфа-рубаха приятно согревает кожу. Выследил в лесу стаю вепрей и попытался утащить одного поросенка. Но у меня не вышло. Поросенок смог увернуться, а взрослый вепрь загнал меня в яму. Омешка от обиды поджимает губы. Он оборотень-охотник и попался в сделанную его сородичами ловушку. Какой позор! Поодиночке на кабанов не охотятся, даже самые сильные альфы, качает головой Намджун и крепче прижимает к груди едва не погибшего ребенка. Ты хотя бы сейчас понимаешь, насколько твой поступок? Знаю. Глупый, перебивая вожака, вздыхает Юми. Я хотел сказать, что этот поступок был очень безрассудным, исправляет Намджун. Хотя твой вариант тоже верный. Ну, я хочу охотиться, восклицает Юми. Хочу быть в стае и доказать всем, что омеги тоже могут быть охотниками. Отец с папой против. А вот Юнгук точно поддержал бы меня. Мы потеряли Юнгука, когда он был не намного старше, чем ты сейчас. Родители боятся за тебя. Они не переживут горя, если ты уйдешь от нас на свет луны. Тихим, но строгим голосом говорит Намджун. Юми чувствует, как от стыда начинают гореть щеки. Он не подумал о родителях, когда очередной раз сбежал из общины в лес и затеял охоту. Вернее, думал, но не о возможной опасности, а о том, как вернется домой с добычей. Днем Юме казалось, что папа не станет сильно сердиться, когда увидит пойманного поросенка. Сейчас, нарушивший все родительские запреты, застрявший в лесу до глубокой ночи и потерявший свою одежду волчонок не знает, как будет оправдываться перед папой. А что скажет отец? «Не рассказывай обо всем случившемся отцу, ладно?» — жалобно просит Юми. «Думаешь, если я не расскажу, то Чонгук ничего не узнает?» — хмыкает Намджун и сразу же, увидев печаль ребенка, утешает. «Я обязательно поговорю с твоим отцом, как только он вернется в общину. Постараюсь убедить его отпускать тебя в лес вместе с охотниками». «Я смогу тренироваться вместе со стаей?» Задохнувшаяся от восхищения Омешка подпрыгивает на руках Альфы. «Стану настоящим охотником?» «Только если Чонгук не будет против», — улыбается в ответ Намджун. Остаток пути они проходят молча. Сильный вожак и сидящий на его руках Юми, едва не пищащий от восторга. В тихом ночном лесу отчетливо слышны волчий вой и громкие переклики на человеческом языке. Оборотни разносят радостную новость, что потерявшийся волчонок уже найден и скоро будет дома. Едва Намджун и Юми добираются до общины, радость начинает тускнеть и окончательно угасает, когда Омешка видит встречающих его жителей, взбудораженных альф, взволнованных омег, хмурого, как грозовая туча Чимина, Юнги, цвет лица которого гораздо бледнее обычного, и заплаканного папу. Юми тихо вздыхает и сильнее жмется к Намджуну. На душе становится тоскливо. Омешка понимает, избежать наказания не получится, даже если вожак, беседуя с Чонгуком, сумеет подобрать нужные слова. Чтобы без лишних эмоций рассказать о неудавшейся Юминовой охоте, то папочка точно в самых ярких красках распишет отцу про все свои волнения и пережитый ужас. Лето только наступило, а уже столько неприятностей произошло, что не унести, вздыхает уставший Чимин, заглянув в гости к Юнги. Осталась позади ночь белой луны. В общину вернулись оборотни,
которые в этот год забирали омег из поселений людей. С брачных боев Альф прошло 2 дня, и почти завершены приготовления к завтрашнему празднику, дню свадеб. В последнее время у Чимина, как у омеги-вожака, было слишком много дел и хлопот, и поэтому он ненадолго приходит к Юнги, едва вечером появляется свободная минутка. «Как-то все неправильно в этом году», — говорит Чимин, пока друг выставляет на стол угощение. Кувшин с яблочным компотом и блюдо с земляничным пирогом, верхушка которого украшена взбитыми сливками. Альфы ослушались указаний Намджуна и вместо 3 омег приволокли 4. Юми чуть не погиб на так называемой охоте. Вот зачем Чонгука согласился идти в деревню. Потому что никто из оборотней не горит желанием общаться с людьми. Вожак выбирает альф, которые пойдут за омегами, объясняет сидящий напротив Юнги. Он откусывает от пирога здоровенный кусок, тщательно прожевывает и вытирает рукавом рубахи оставленные сливками белые усы. Насмешливо интересуется. «Ты что, не согласен с решением мужа?» Если бы Чонгук остался в общине, то Юми не убежал бы в лес, делится своими размышлениями Чимин. «Это вряд ли», — насмешливо тянет Юнги. «Зная характер нашего Юми, он удрал бы в любом случае, прямо из-под носа отца. А из-за того, что отца не было дома, удрать стало еще проще, за что получил наказание», — огорченно вздыхает Чимин со всей искренностью, сочувствуя обожаемому омешке. «Лучше за волчонком следить надо, тогда и наказывать не придется», — наставительно поднимает вверх указательный палец Юнги, а после кивает головой в сторону распахнутого окна. «Вот мои дети всегда под чутким присмотром». Чимин лениво поворачивается на стуле, чтобы посмотреть на веселящуюся во дворе ребятню. Юнги с Хасоком, как все пары оборотней, не остановились на одном волчонке и каждый год рожали очередного малыша, пока не появилось на свет главное чудо семьи — долгожданная омешка. Ночью прошел сильный ливень, и сейчас все 5 детей Юнги, старшему из которых 6 лет, а самому младшему исполнилось 2 годика, с упоением возятся в огромной луже. Они громко топают, поднимая в воздух тучи брызг, толкаются, чтобы опрокинуть братьев в воду, и с визгами кидаются друг в друга жидкой грязью, размазывая ее по одежде, оголенным рукам и ногам. У меня из домашних хлопот и приготовлений к праздникам совсем нет свободного времени. Даже к Тэхёну некогда зайти и узнать, как у них дела, говорит Юнги, отвлекая Чимина от наблюдений за его играющим потомством. Чонгук сильно Юми наказал, или, как всегда, повозмущался для вида и через пару часов успокоился. Очень сильно, хмурит брови Чимин. Запретила отходить от дома дальше, чем на 20 шагов. «Что вы делаете?» Внезапно оборотень срывается с места и бежит к окну. Он, словно только сейчас заметив, чем занимаются его дети, упирается ладонями о подоконник, почти перевешивается через него на улицу и громко кричит. «Разве можно так играть?» 5 чумазых мордашек поворачиваются в сторону возмущенного Омеги. Дети с нетерпением ждут родительских наставлений. «В лужу надо прыгать с разбега, так брызг получается больше». Обрадованные дети возобновляют веселую игру, теперь уже следуя указаниям папы, а Юнги возвращается обратно за стол к Чимину. «Маленькие они еще, всему их учить надо», — со снисходительной улыбкой объясняет оборотень и продолжает прерванную беседу. «И чем же занимается наказанный Юми, чтобы не сдохнуть от скуки?» Цветочки под окнами поливает. Вместе с Тэхёном убирается в доме и моет посуду. От нечего делать даже вышивать начал. Чонгук ужасно злится, но Намджун не теряет надежды уговорить его отпускать сына в лес под свою ответственность. Но Юми в любом случае не прекратит попытки охотиться. Так пускай лучше будет под присмотром стаи, чем опять в одиночку в лес удерет. «Я предлагаю ему охотиться вместе со мной на уток», — разводит руками Чимин.
Но Юми почему-то отказывается. Потому что Юми оборотень, улыбается Юнги. Ему не нужны лука со стрелами, чтобы приносить в общину добычу. Ты еще даже не представляешь, какими упрямыми бывают волчата. На последнее заявление друга Чимин согласно кивает. Он провел в общине полных 9 лет. Сам стал папой 3 очаровательных волчат, но до сих пор каждый день наполнен новыми открытиями. Омега прекрасно помнит прошивший тело ужас, когда он впервые увидел новорожденного Юми. У лежащего в колыбели младенца были плотно сомкнуты веки, и Чимин был уверен, что ребенок родился слепым. А после друзья со смехом объяснили ему, что это нормально, так и должно быть. Глазки малыша и в волчьем, и в человечьем обличии начинали потихоньку открываться спустя 10 дней. Еще Чимин помнит, какой скандал закатил мужу 2 года назад, когда ненадолго отлучился из дома. А вернувшись, увидел, что годовалые близнецы Омежки, Мини и Мони, забились под комод и мирно спят на полу, подергивая во сне хвостами. Омега вопил громче раненого медведя и колотил кулаками по груди Намджуна, который не уследил за сыновьями. Они же маленькие и могут простудиться. А что будет с близнецами, если они во сне случайно перевоплотятся из волчат обратно в детей? Вся мебель в доме стоит на слишком коротких ножках, чтобы под ней могли поместиться дети. Тяжелый комод расплющит близнецов. В тот день Намджун долго удерживал бушующего Чимина и спокойным голосом объяснял, что волчата гораздо умнее, чем о них думает их папа, и перевоплощаться в столь неподходящем месте точно не станут даже во сне. От простуды их защищает теплая шерсть. Последний раз Пак удивлялся различиями между оборотнями и человеческими детьми сегодняшним утром, когда 5-летний Юхён, заметив, что у папочки тяжело нести наполненный водой котел, забрал его из рук оторопевшего Чимина и с легкостью повесил на крюк очага. Из раздумий Чимина вырывает раздавшийся на улице протяжный волчий вой, отчаянный с нотками обреченности, вой отца, который пришел домой и осознал, насколько долго ему этим вечером придется отмывать в бане свое потомство. Хасок вернулся, обрадованно улыбается встрепенувшейся Юнги, а Чимин в несколько глотков выпивает налитый в кружку компот и, позабыв про нетронутый кусок пирога, спешит покинуть дом друга. «Я, пожалуй, пойду. Намджун уже наверняка ждет меня. Увидимся завтра на празднике». Торопливо прощается Чимин, но идет не к двери, а в сторону открытого окна. «Ты что, забыл, где выход?» — удивляется Юнги, увидев, как Пак вскарабкивается на подоконник. «Помочь выйти на крыльцо?» «Мне так удобнее», — отмахивается от любезного предложения Чимин и выпрыгивает на улицу. Он выпрямляется в полный рост и тревожно осматривается. Видит, как волк стремглав залетает по ступеням крыльца и, встав на задние лапы, распахивает дверь. Убедившись, что поступил верно, Пак выходит на дорогу и идет к своему дому. Он уверен, что Хасок не стал бы специально причинять ему вред, зато мог случайно сбить с ног, столкнувшись с ним на пороге. Праздник удается на славу. Над поляной возвышаются купола шатров, длинные столы ломятся от выставленных блюд и кувшинов. Альфа снимает с вертелов жареные туши жирных барашков. Пирующие оборотни и люди Омеги наполняют свои опустевшие тарелки снедью, подливают в кружки напитки. Все вокруг веселятся, смеются, ведут оживленные беседы с сидящими рядом за столами друзьями и соседями. И только Хасок ни на минуту не теряет бдительности. «Нельзя прыгать через костер!» — кричит он своим детям, которые, явно придумав увлекательную игру, стоят слишком близко к огороженному булыжниками пламени. «Немедленно отойдите от огня!» Хасоку с трудом удается перекричать гул толпы. Жители общины громко выкрикивают поздравления, не скупятся на добрые пожелания и дают шутливые советы новым образовавшимся парам.
Дети вперемешку с щенками затевают шумные игры, путаются под ногами у взрослых и таскают со столов самые лакомые кусочки. «Надо было рябиновую настойку ставить ближе к омегам», — подмечает Юнги, увидев, что рядом с новыми прибывшими в общину людьми мало кувшинов, обложенных льдом. «Лучше налить им в кружки успокоительные травы», — не соглашается Сакджин. «Я как раз недавно свежие приготовил. Пользы от отваров будет больше, а вреда меньше». «Ну, ерунду не говори», — спорит Юнги с лекарем. «Уж кому-кому, а этим омегам точно не повредит выпить для храбрости. Накидаться бы им сейчас до беспамятства, и сами не заметят, как ночь пройдет». «А утром альфы ко мне косяком попрут», — возмущается Сакджин, «чтобы я лечил больные головы их перепивших супругов». Чимин издает нервный смешок, но не влезает в перепалку оборотней. Скорее всего, в данном споре прав Юнги. Крепкий алкоголь — лучший способ расслабиться для людей, с ужасом ожидающих первой брачной ночи. Пак это точно знает. Ему в свое время настойка помогла. Ненадолго. Наверное, потому что была выпита в недостаточном количестве. Чимин в своем веселье не отстает от оборотней. Он с удовольствием ест и пьет, много общается с друзьями, мельком присматривает за детьми и наблюдает за новыми семейными парами. Нынешний день свадеб 10-й для Чимина и последний, когда альфы выбирали омег для общины. Выжженный пустырь, который остался на месте уничтоженного людского поселения, зарос луговой травой, непроходимым кустарником и тонкими, тянущимися ввысь молодыми березками. Деревень осталось 9, и оборотни, сделав полный круг, на 10-ю ночь белой луны вновь пришли в ту, с которой начали. В этом году альфы забрали омег из деревни, в которой когда-то жил Чимин. Но ведь им гораздо проще, чем было нам с Тэхёном, думает Пак, вглядываясь в побледневшие лица. Они видят людей и точно знают, что их самих не принесут в жертву. Они понимают, что им ничего не угрожает, но все равно выглядят так, как будто этот день для них последний. Чимин наблюдает за омегами, подмечая, как нелепо они смотрятся среди беззаботно веселящейся толпы. Двое из них оцепеневшие, скованные отчаянием. Они уже смирившиеся со своей судьбой, но еще не принявшие ее, сутулят спины и смотрят перед собой, вяло отзываясь на ухаживание мужей. Третий омега кажется чересчур собранным, что выдают сжатые губы и горящий недобрым пламенем взгляд. И только 4-й человек, которого не должно было быть в общине, сидит у оборотня на коленях, уткнувшись лицом в изгиб его шеи. «Думаешь, альфы поступили правильно, что забрали его?» — шепотом спрашивает Чимин у сидящего рядом мужа, который без лишних подсказок понимает, о ком идет речь. «А ты считаешь, что было бы лучше оставить его в деревне?» — вопросом отвечает нам Джон. Чимин качает головой. «Было бы свинством оставить несчастного паренька на произвол судьбы. Пак, как и другие жители общины, может только догадываться, насколько ужасной была жизнь у этого омеги в родной деревне. За все недолгое нахождение в общине парень не сказал ни слова. Зато знает историю, как он оказался среди оборотней. Когда закончился выбор омег, ночь белой луны подходила к концу, а оборотни, забрав с собой живую дань, подняли на плечи паланкин и собрались покинуть деревню. Из стоящего на площади строя внезапно выбежал паренек и бросился вслед уходящей стаи. Он быстро догнал молодого альфу, который шел последним, и набросился на него. Омега пинал по ногам и бил ладонями по мощной спине. Всеми возможными способами провоцировал оборотня. А когда тот, удивленный подобной наглостью человека, обернулся, заплакал и упал на колени, не выдержав обращенного на него желтого взгляда. Омега одной рукой вытирал струящиеся по щекам слезы, другой держался за край чужих штанов и сквозь рыдание просил не оставлять его в живых, умоляя убить так быстро, как это умеют делать волки.
Альфа не смог равнодушно уйти. Нарушив указание вожака, он подхватил осевшего у его ног паренька и унес с собой в лес. Стискивая в объятиях чудом обретенное счастье, на руках донес Омегу до общины, а тот, найдя в волке спасение, жался все ближе, судорожно хватался за его одежду и не разжимал пальцы даже во сне. Хивон не нарушил закон, бесстрастным голосом говорит нам Джун. Человек сам отдал свою жизнь во власть волка, а оборотни всегда с благодарностью принимают подарки, тем более такие ценные. Он не дрался за Омегу, тихонько спорит Чимин. Брачные бои были проведены по всем традициям. Хевон не виноват, что этот человек не заинтересовал других альф. Другие альфы не вышли, потому что уступили Хевону и пожалели Омегу, стоит на своем Пак. Да, оборотни очень великодушный, согласно кивает нам Джун. И это неправильно. Мне лучше знать, что правильно, а что нет. Это еще почему? Уже открыто возмущается Чимин. Потому что я вожак, не скрывая своего превосходства, отвечает нам Джун и, прекращая бессмысленный спор, закрывает Омежий рот поцелуем. Чимин недовольно мычит в Намджуновы губы, но очень скоро поддается ласковому напору. Его муж чуткий и умный, заботливый ко всем жителям общины и умеющий мыслить значительно шире, чем другие оборотни, выходя за рамки вековых традиций и обычаев, но при этом не нарушая основной уклад жизни. Нет ни одного повода, чтобы сомневаться в мудрости и рассудительности вожака. Но вздорный характер не дает Чимину покоя. Омега частенько спорит с мужем и переживает за все подряд. На сегодняшнем празднике чувство тревоги не покидает Пака. И, как оказывается, не зря. Безобразный скандал вспыхивает ближе к полуночи. Когда на поляне начинает играть музыка, оборотни, продолжая пирушку танцами, выходят в круг, а новые семейные парочки постепенно разбегаются по домам, чтобы провести в ласках остаток ночи. «Не смей меня трогать, вонючая тварь!» Омега, чей недобрый взгляд еще в начале праздника успел заметить Чимин, вскакивает со скамьи и в порыве ярости сметает со стола стоящие рядом блюда и кувшины. С трепетом приготовленные угощения падают в пыль. Напитки растекаются ручьями и впитываются в утоптанную землю. Омега тяжело дышит и с ненавистью глядит в глаза оборотня, который, как видимо, предложил уединиться в спальне. «Никакой ты мне не муж!» — кричит Омега. «Я лучше сдохну, чем лягу под волка!» На поляне стихают все звуки. Испуганные непонятной ситуацией дети подходят ближе к родителям. Омеги жалостливо кривят губы. Альфа хмурит брови. Новоиспеченный муж бушующего Омеги смотрит на вожака, взглядом прося подсказать, как он должен поступить дальше. «Ты выиграл брачный бой», — ровным тоном говорит нам Джун. «Омега принадлежит тебе». Оборотень коротко кивает, тем самым показывая, что все понял, и закидывает супруга к себе на плечо. Повиснув вниз головой, Омега истерично визжит и извивается всем телом. Но Альфа, получив одобрение вожака, уносит его с ярко освещенной кострами поляны в темноту улиц общины. Еще некоторое время слышны постепенно затихающие истошные омежьи вопли, а после над поляной проносится Хасоков крик. «Вы зачем схватили Чан?» — грозно спрашивает Чон у своих детей, которые, воспользовавшись замешательством взрослых, и стянули посудину, чтобы вдоволь полакомиться запрещенным льдом. «Немедленно поставьте обратно на стол!» Горестно вздыхая и жалуясь друг дружке на бессердечного отца, ребятня возвращает похищенное. Жители общины возобновляют прерванный праздник, ведь дальнейшая жизнь супружеской пары – это их личное дело. И никто не имеет права вмешиваться в дела семьи, если только они сами не спросят совета. А к Чимину на колени вскарабкивается взволнованный сынишка. «Папочка, почему этот человек не любит Минхо?» Широко распахнув от изумления глаза, спрашивает Юхён. «Он полюбит, мой милый», — успокаивает сына Чимин,
приглаживая рукой его растрепанные волосы цвета спелой ржи. Очень скоро полюбит всем сердцем. Потому что невозможно не прикипеть душой к оборотню, который вышел биться против собратьев за право посвятить свою жизнь выбранному Омеге. Ну, сейчас Минхо ему не нравится. А почему? Не понимает Юхён. Минхо же выиграл битву, победил всех других альф. Что еще нужно этому Омеге? Ему нужно немного времени, чтобы разобраться в своих чувствах, лучше познакомиться с мужем и избавиться от всех предрассудков. «У Омеги было целых 3 дня», — восклицает Юхён. «Разве этого мало?» «Для людей мало», — улыбается Чимин. «Когда я вырасту большим, за меня тоже будут драться альфы», — мечтательно закатывает глаза Юми, протиснувшиеся на скамью между родителями. Он смотрит на звездное небо и едва заметно подмигивает тому, кто следит свысока. «Много-много альф». «Наверное, сразу 10 выйдут», — поддерживая сына, предполагает Тэхён. «Он не меньше 20», — исправляет мужа Чонгук и целует Юми в темно-рыжую макушку. «Наш Юми такой храбрый, что наверняка не устоит в стороне», — посмеивается Юнги. «Выйдет к своему Альфе, чтобы вместе с ним раскидать всех противников». «Какой еще свой Альфа?» — презрительно морщит нос Юми. «Разве можно влюбиться в кого-то до свадьбы?» «Иногда такое случается», — говорит Хасок и притягивает к себе ближе мужа, обняв за плечи. «Ну уж нет», — хохочет Юми, радуясь, что не поверил шутке. «Я полюблю только самого сильного, самого красивого и самого лучшего на свете Альфу». «А кто он?» — интересуется Чимин. На что Юми говорит ему истину, понятную оборотням, но странную для людей. «Тот, кто выиграет брачный бой, конечно же. Кто же еще?» Амешка выпутывается из родительских объятий, прошмыгивает под столом и убегает в центр поляны, не замечая, как оставшиеся сидеть на скамье Тэхён и Чунгук провожают его опечаленными глазами. «Годы пролетают слишком быстро», — негромко говорит Тэхён. «Братья Чунгука уже совсем взрослые. Альфы все чаще начинают разговоры о том, что хотят жить самостоятельно. Омега через 3 года выйдет замуж. Скоро дом опустеет. И поэтому мы решили родить еще одного малыша», — продолжает Чунгук начатую супругом речь. «Или 2». «Очень правильное решение», — поддерживает Чонов Сакджин. «Вы молоды и сможете воспитать даже 3 волчат. Сидите так быстро выросли, а нам хочется повозиться с крохами», — улыбается Тэхён. «И для Юми это тоже пойдет на пользу. Быть может, он будет вести себя осторожнее, когда поймет, что стал старшим и должен заботиться о братиках. Юми в любом случае не откажется от своей мечты стать охотником». Намджун чуть приподнимается со скамьи, чтобы хлопнуть по плечу сидящего рядом Чунгука. «Ну что, отец, отпустишь сына со мной в лес?» «А я еще не решил», — мрачнеет Чунгук. Этот праздник наполнен для Чимина весельем и смехом друзей, их искренними мечтами и смелыми планами на будущее, вкусной едой и танцами до упаду, нежным взглядом мужа и теплыми объятиями сыновей. Чимин ощущает себя самым счастливым на свете и мысленно радуется, что в следующем году день свадеб пройдет гораздо лучше. На нем не найдется места для испуганных омег, а в глазах молодых супругов, если и будут блестеть слезы, то только от счастья. Чимин на время забывает о всех волнениях, но ноющая под ребрами тревога возвращается, едва муж шепчет на ухо: «Приготовь завтра побольше еды и сложи необходимые вещи. Через день рано утром мы отправимся в поход». Поход перестает нравиться Чимину вечером первого дня. «И как я буду спать?» — спрашивает Паку мужа, когда понимает, что они ушли от общины слишком далеко, в лес, и вернуться домой к нужному времени уже не выйдет. «Я 2 одеялочка с собой прихватил», — широко улыбается Намджун. Он достает из объемного мешка вещи и протягивает мужу.
На одно ляжешь, а другим укроешься. Хм, хорошо быть оборотнем, размышляет рассерженный Чимин, расстилая себе постель на собранных в невысокую кучу сухих сосновых иглах. Перевоплотился в волка и спи хоть в чистом поле. Ночь проходит вовсе не так плохо, как представляет себе Омега. Наспех собранная постель оказывается достаточно мягкой, а улегшиеся рядом муж и дети согревают теплом своих тел. Утром Чимин разводит небольшой костерок, игнорируя недовольное бурчание мужа. Омега категорически не согласен продолжать путь, пока не съест горячий завтрак и не выпьет ароматный чай. «У нас не так много времени», — поторапливает его Намджун. «Мы можем опоздать». «Ну, идите дальше без меня, раз я вас так сильно задерживаю», — огрызается Чимин. «Без тебя этот поход не имеет смысла». Затоптав костер и наспех собрав вещи, Омега перекидывает через плечо лямку мешка. Второй мешок значительно больше по объему и тяжелее, отдает Альфе и, позвав носящихся неподалеку волчат, идет следом за ним. Они продолжают свой путь навстречу восходящему солнцу. «Куда мы вообще идем?» — не выдерживает Чимин к полудню второго дня. Намджун заранее предупреждал, что никаких подробностей о цели похода не расскажет, но сейчас с неохотой объясняет. «Границы нашей территории. Мы идем в ту часть леса, которая не принадлежит ни оборотням, ни людям». «Мы же его поделили», — вспоминает давний рассказ мужа Чимин. «Поделить каждый куст и кочку невозможно», — пожимает плечами Намджун. «Есть лес, который пролегает между двух границ». «И чего ты хочешь? Показать мне все наши лесные угодья?» «Потерпи, и сам увидишь», — обрывает разговор оборотень. Вечером второго дня Чимин окончательно понимает, что семейная прогулка ему ненавистна. Он покусан комарами, а стертые ноги гудят от усталости. Ему хочется вернуться домой и лечь в удобную постель, приготовить для всех вкусный ужин, а не есть то, что удалось найти в мешке. Впрочем, дети не разделяют мнение своего папочки, и Чимин согласен потерпеть эту бесполезную и затянувшуюся прогулку ради них. Волчата, ощущая свободу так полно, как никогда раньше, без устали носятся между сосен, обнюхивают все вокруг и тявкают на птиц, засевших высоко на ветвях. Время от времени они гоняют между собой оторванную голову зайца, которого накануне поймал отец, толкают ее мордочками и пихают лапами, словно это тряпичный мяч. Мони и Мини воют от обиды, если игрушку перехватывает их более ловкий старший брат. И тогда Юхён поддается и позволяет забрать обратно заячью голову, чтобы малыши не расстраивались. Чимин с любовью смотрит на играющих детей. Юхёну всего 5 лет, а он уже выделяется среди сверстников рассудительностью и силой. Он вырастет умным и крепким альфой. Мони и Мини на редкость симпатичные омеги и любимицы всей общины. Чимин, правда, гордится своими волчатами, но не чувствует полного триумфа. И все-таки обидно, что их не трое. Глядя на близнецов, сожалеет Чимин, хоть никогда не скажет об этом вслух. Тревожное чувство постепенно нарастает. Оно бьется в груди, подсказывает, что очень скоро произойдет что-то волнующее и значимое. Чимин смутно понимает, что упустил, не заметил какие-то мелочи и едва уловимые знаки, которые могли бы стать разгадкой на мучащий его вопрос. Беспокойство не пропадает, и Чимин не знает, к добру это или к худу. «Но зря мы пошли в поход», — говорит Омега, когда семья останавливается на вторую ночевку. Он легонько гладит уснувших на одеяле волчат, умиляясь мягкости их пушистой шерстки. После праздника в погребах осталось мало дичи. Стая готовится к охоте, а вожак пропадает неизвестно где. Ты выбрал неудачное время для прогулки. Другой возможности не будет, тихо отвечает лежащий напротив Намджун. Или сейчас, или никогда. Не преувеличивай, фыркает от смеха Чимин. У нас впереди все лето.
Да что там лето? У нас вся жизнь впереди. Ты можешь хотя бы раз полностью мне довериться? Не спорить, не обдумывать, как было бы лучше, а просто сделать, что я решил. Не могу, хитро прищуривается Чимин. Забыл, что ли? У меня слишком боевой характер. А я самый неправильный оборотень из всех, кого ты знаешь, улыбается Намджун. За это я тебя и люблю, шепчет Чимин, прежде чем прижаться губами к губам мужа. На третий день Намджуна тоже покидает спокойствие. Он чаще обычного перевоплощается и убегает вперед, чтобы разведать дорогу. Время от времени замирает на месте, прислушиваясь и принюхиваясь. Пытается найти следы, которые неприметны для человека. Чимин видит, как его волк что-то ищет, но что именно понять не может. Лишь в конце третьего дня оборотень обнаруживает то, что искал. «Идем скорее! Они уже ждут!» — выкрикивает Намджун, на миг принимая человеческий облик и снова перевоплощается в волка. Взволнованный Чимин спешит как может, но оборотню этого мало. Он скачет вокруг, едва не сбивая с ног, скулит и потявкивает, как расшалившийся щенок. А за ним носятся трое волчат и пытаются схватить зубами за хвост, принимая радость отца за игру. Чимин бежит со всех ног и замирает, когда оказывается на краю поляны. Волк становится рядом, легонько пихает влажным носом ладонь, показывая Омеге, что тот должен идти дальше. Но Чимин больше не может сделать ни шага. От нереальности увиденного перехватывает дыхание и начинает мелко трястись колени. На поляне разбили лагерь трое людей, лица которых по прошествии лет почти стерлись из памяти Пака. Сурово сдвинув брови, пожилой Альфа сидит напротив костра и нервно ворошит горящие поленья, чтобы огонь стал выше. Присевший на корточке рядом с мужем Омега, чьи волосы искрятся седыми прядями, наливает из-за раскаленного котелка какой-то дымящийся напиток. А на телеге полулежит на подушках, закутанный в покрывало старик. Немощный и полысевший, он протягивает сохшиеся тонкие руки, чтобы обхватить обеими ладонями протянутую Омегой деревянную кружку. Потревоженный запахом зверя, пасущийся неподалеку конь издает громкое ржание и пятится назад, натягивая привязанную к его шее веревку. Тихо скуля и поджав хвосты, трое волчат прошмыгивают между лап отца и прячутся под ним, испуганные близостью незнакомцев. Трое людей оборачиваются в сторону пришедших. Старик, рассмотрев стоящего рядом с волками Омегу, первый стряхивает с себя оцепенение, улыбается, обнажая беззубые десна, тянется навстречу. И лес оглушает звонкий Чиминов крик. «Дедушка!»